провалились, ну как провалились, убрали заграждение и самовольно прошли на площадь, которая была огорожена для будто бы борьбы с коронавирусом. Просто накануне власти это сделали, чтобы не допустить демонстрации. Она, кстати, не санкционирована, но вот, пожалуйста. Вот. Ну что, пока не видно полиции, пока не видно воронков. Летает вот этот аппарат. Не знаю, поймал ли я его, это когда снимают сверху. Ну, пока все благостно, пока не прибыл ОМОН, все вообще хорошо. Но люди, вот, да. Весь город, не весь город, но народу здесь очень много. И автолюбители поддерживают, жмут на клаксоны. Тут весело. Свободу! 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 Переходим. Что ж, хабаровчане показали характер, конечно. Это народ, это вряд ли было прям организовано. Нельзя организовать сигнал автомобилей, город весь гудит, это нельзя подделать. Это вот по-настоящему Хабаровск огрызнулся после ареста Фургалы. И здесь другие еще идеи. Здесь среди лозунгов это недовольство Москвой, типа обойдемся без Москвы, Москва, нет диктата у Москвы и прочее, прочее. И за свободу, конечно. Народу просто дали поиграться в то, что у них есть своя воля, 2 года с народоизбранным губернатором, а потом отняли, как вот отнимают у ребенка игрушку. Но здесь это не игрушки, здесь это люди, народ. Я не знаю, чем это закончится. Губернатор, новый губернатор, который придет на все это хозяйство, я ему не завидую. Здесь нужно очень долго успокаивать людей. Я не знаю, что предложит им власть. И, кстати, что предложит им федеральный центр. Вот какой будет сейчас ответ? Чтобы понять масштабы, да, давайте посмотрим. Вот оттуда идет, вот за мной, да, за мной идет шеренга, то есть демонстранты. Вот, смотрите, да, она огибает вот весь этот квартал, далеко-далеко. Вот, а вон там, видите, вот сейчас перегородила полиция, и там на горизонте, видите, колонны еще идут. Они обойдут квартал и пойдут вместе с нами. Это тысячи, боюсь, это десятки тысяч людей. Это вообще-то одна из самых массовых, неразрешенных, не стихийных демонстраций, которые я видел в России. Это мощно. И, кстати, все очень мирно. И посмотрите, полицейские спокойно стоят, регулируют движение, прикрыли дорогу. И, кстати, автомобилисты не против, они наоборот поддерживают и сигналят. Тихо, мирно, громко, с аплодисментами, с лозунгами, с гудением. Хабаровск говорит
Всему этому нет. Надо теперь об этом подумать в Москве и решать, что с этим делать. 70% рейтинга — это не шутки. А столько именно у Фургалы здесь. Ну, вот сейчас митинг подошел к зданию правительства вплотную. Это очень тонкий такой хрустальный момент, когда между властью и местными протестующими осталась хрупкая стеклянная дверь, смотрите. Там стоят, правда, милиция, их там немного. Это мне напоминает историю в Минске, демонстрация, которая там треснуло стекло, и после этого начался грандиозный кровавый разгон. Здесь не видно ОМОНовцев, но вот митинг подошел прям к черте. Сейчас идет импровизированный митинг, людей не становится меньше, но вот так вот пока все развивается, все балансирует около черты.